Україна підписала угоду із Сполученими Штатами Америки. Президент говорить, що вона є історичною і найсильнішою годою з Америкою за останні 33 роки. Вона включає, зокрема, Петріот і Так це про те, що відомо байден у свою чергу говорив про те, що все, що ми маємо з озброєння, все, що необхідно Україні, буде надано. Тобто звучить оптим... оптимістично Скажіть, будь ласка, знову ж таки, от з вашої точки зору. Ну, тобто це якось теж може бути пов'язано із цією сьогоднішньою заявою Путіна. Ну, от, і як ви вважаєте, ось ця вгода вона дійсно є, якби історичною, чи ну, тут все залежить від того, знову ж таки, якщо хто буде наступним президентом, і невідомо, чи буде вона тоді діяти, чи не буде? Ну, дело в тому, що э, ви сколько говорили, будь-який договор, якщо він не ратифіцирован э, парламентами і не має силу закону, це э, просто бумажка. одна, две, три, десять, там двенадцать бумажек, на которые формата А4, на которых что-то написано, и какие-то люди тут там под, поставили подписи и поставили печати. Это не ратификация парламента, то есть это не э, межгосударственные договора. это можно сказать договор между э, на данный момент между Зеленским и Байденом. Не станет Зеленского, не станет Байдена, это договор. Это просто станет бумажкою. Ми ж видели, що такое Будапіський мінімарний міморандум. Тобто, це також Будапіський меморандум, тільки розпіарений. От і все Ничего... Я перепрошую, я додам, тому що в офісі президента говорили, що ось ця угода на відміну від інших, так відрізняється тим, що там є юридично зобов'язувальна частина, і мовляв, її винесуть на розгляд конгресу. Там також говорять, що це не є ратифікація, але якби юридична складова присутня. Если э, не ратифицирует конгресс, это просто бумажки, которые отменит либо следующий президент, который придет он просто на них не будет обращать внимания. либо этот же байден потом напишет такую же бумажку как, как отказ и больше ничего. потому э, все это сказки про сказки F 16 16 где третий год нам обещают э, американцы F 16 да где они Вот это будет та же самая картина рассказки про сказки и больше ничего. Единственный плюс всех этих договоров, там есть реальный плюс. Это то, что там уже сколько у нас, больше 15. То есть половина стран натовских, с ними мы заключили вот такие рамочные договоры, можно их назвать договор намерений как угодно, но на этих рамочных договорах потом можно будет провести уже реальные договорные на площадке на базе этих договоров и ратифицировать при вступлении в НАТО. А вот только так можно охарактеризовать какой-то плюс. Все остальное, ну, чтобы потом не разочаровываться, лучше не очаровываться. То есть это, еще раз повторюсь, это стопка А4 и больше ничего. Как бы кто не хотел там об этом говорить. Это совсем не то, что надо, надо Украине. Украине надо вступление в НАТО. В ядерный зонтик, попытка, надо попытаться вступить, не вступить, а попасть в программу ядерного обмена, расположить американское ядерное оружие на, на наших базах. Вот это все даст возможность прикрыть страну. То есть восстановление ядерного потенциала, пусть через натовскую структуру, все остальное это просто попытка политиков быть на гребне волны. Это вот э, как пена на, на, на гребне. Вот пока волна есть, пока пена как-то болт, э, пытается болтаться. По политические мансы, тем более здесь мы ж видим, как это все начиналось с Беннета, вот с 22 -го года. Это вообще э, тема отдельная, хабадная. Беннет вместе с Абрамовичем пытались э, сдать Украину тогда еще в 22-м Стамбуле э, с участием наших этих четырех джигитов, ну я их уже называл. Сейчас это продолжение тех же самых операций, то есть продолжение сдачи страны. Я ничего хорошего вот всей этой, во всей этой мешпухе не вижу абсолютно. Почему? Потому что мы не получаем, мы не получаем из-под этого оружия. Наоборот, оружие нам не дают из-за того, что мы собираемся где-то мириться. Мы не получаем определенных таких временных, по крайней мере, растянутых во времени гарантий стопроцентных, допустим, каких-то. Почему? Потому что мы же собираемся мириться. к нам уже, нам боятся даже помогать э, люди или страны, раз мы миримся или там носимся с формулой мира. Только по той причине я уже ее объяснил, что ну, потом помиримся, называется, а эта страна останется вроде как у нас у обоих, проблемой. Это, это просто не делается. То есть сама идея мирной платформы, она была с, с самого начала, а это за, заложена такая бомба замедленного действия. Вот она сейчас будет взрываться. Вот взрыватель уже сработал. Маленький, правда, пока, но он уже, вот Путин уже начал потихоньку начинать запускать этот взрыв. Роман от щойно буквально з'явилася реакція нашого міністерства закордонних справ, і там значить говорить про те, що в планах Росії не мир, а продовження війни, окупація та знищення України, а потім агресія в Європі. Всі озвучені путіним ультиматуми направлені на обман та розкол міжнародної спільноти. Ну тобто, з квашої точки зору, ну тобто, ну так это то, що ми з вами зараз только проговорили. Ну конечно, один в один. це і так зрозуміло. Тобто, це зрозуміло в останні кілька років. И последний год, так это точно после того, как Путин внес области в наши области в российскую конституцию. Но вопрос в том, что это же как раз для этого и делается то есть для того, чтобы внести раскол. Да, но все хорошо, что Министерство иностранных дел это понимает и озвучивает. Только от этого ж толку уж никакого нет. Почему больше сейчас будет раскол? Вот мы с вами потом в понедельник будем проговаривать: вот что будет на этом саммите. Почему? Потому что туда приглашены практически сателлиты, вытянули их туда в конце концов сателлиты того же китая той же россии понятно что там сейчас будет такое серьезное серьезный раскол но это посмотрим это вот просто аж аж интересно как это будут выкручиваться эти организаторы этой площадки так чтобы остаться в тире в, в, то есть в рамках наших территорий Президент Володимир Зеленський говорить про те, що Сін пообіцяв йому не давати зброю Російській Федерації. Як ви відноситесь до такої заяви Ну, воно не буде напряму давати, зачем Він передасть з Кореї, Северну Корея передасть Росії? Ну до пяти мільйонів через Северну Корею вже ну, є інформація, вже пройшло боєприпаси. Думаєте, що вони всі северокорейские? Ну так пообещали, это ж не значить, що китайські військова техніка і боєприпаси не попадуть в Росію. Это так получается ни о чем. Это обещание. Да, это если он пообещал, что в России не будет китайского вооружения, это совсем другое. А обещать, что не будет передавать ну, у любого коммерсанта спросите: как, как через фирму прокладку прогнать деньги или передать оборудование, чтобы не видели стартового стартовой площадке, ну вот то, что он и по пообещал. Если в это верить, ну варианта два, либо это полный професс... непрофессионализм, э, либо это участие тоже в, в самом процессе, вот и все. Окупанти сьогодні заявили про масовану атаку безпілотників, заявили про те, що знібили майже 90, нібито знищили майже 90 безпілотників, і 70, зокрема були тільки зафіксовані на території Ростовської Ростовської області. Російські телеграм-канали повідомляли і про вибухи, про те, що було чутно. І зокрема, повідомляли також і про пожежу. Відомо, що там знаходиться воєнний аеродром у Морозовську ростовської області. І 5 квітня також відомо про те, що він вже був атакований. Як ви вважаєте, чи був він саме ціллю? Ну, однозначно. Во-первых, большинство как раз взрывов там и было зафиксировано. То есть на этом аэродроме располагаются основные бомбардировщики, тактическая авиация российская, СУ-24, СУ-34, там и СУ-25. Есть вертушки, то есть такой довольно-таки серьезный аэродром. Мы по нему, кстати, работаем уже 10 лет. Первые удары были в 2014 году, туда точки заходили. Почему ваши россияне когда вторгались в Украину, на Донбасс, они как раз с этого аэродрома проводили боевые вылеты, поэтому нам пришлось его немножко под, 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 подчистить еще тогда, в 2014. Потом в 2022-2023 это все продолжается. И они все, все равно используются. Это почему? Потому что этот аэродром очень удобен для российской авиации. Подлетное время 20 минут до линии боевого соприкосновения и удобное расположение и прикрытие системы противовоздушной обороны. Потому нам очень важно как раз его отрабатывать. Вот если бы была у нас возможность работать по российской территории теми же атакамсами 300-километровыми, то туда там, пару десятков М39, М39А1, 300-километровых кассетных боеприпасов отминусовали бы большую часть техники. Но пока у нас такой возможности нет опять же, Белый дом не дает. Почему? Ну уж мириться собираемся. Ну, да, давать нам э, ракеты, э, чтобы потом э, в Киев вместе с Москвой показывали пальцем на Белый дом, что вот нам дали ракеты э, после замирения так называемого. Естественно, они давать этого не будут. Вам приходится работать беспилотниками. Э, э, сотня, это, а, кстати, вот э, мы с вами сколько говорили об этом, надо сотня беспилотников на, на одну цель, для того, чтобы часть из них прошла. Россияне, даже если собьют, ну, пусть там у них коэффициент пресечения 60-70, даже если 60-70 беспилотников было сбито, 30, которые заходят, выполняют, бо выполняют боевую задачу, они наносят максимальный вред. То есть, вот сегодня такой показатель уже реальной работы. Просто она должна быть каждый день. А так как эта работа проводится на базе наших спецслужб, они это сделать не могут. Почему? Потому что ни служба безопасности, ни главное управление разведки не располагают, во-первых, мощностями, во-вторых, бюджетом для того, чтобы можно было работать каждый день по 100 беспилотников. Вот сотка, зашедшая в сторону Морозовска, как раз показывает эффективность именно такой тактики выполнения боевых задач. А теперь самое интересное. А чем они беспилотники сбивали? Зенитно-ракетными комплексами, ракетами, так беспилотник дешевле в 10 раз стоит самой ракеты. То есть даже э, засушить российскую систему ПВО, вытащить у них ракеты э, на беспилотнике как цель, это тоже выполнение боевой задачи. Туда можно вообще отправлять беспилотники в ту сторону, причем даже без систем наведения, просто называется в ту сторону, для того, чтобы э, вытащить российскую, которая со, стоит сотни тысяч долларов, и их останется у россиян меньше. Меньше будет на Харьков лететь.